Сегодняшнее видео будет полностью посвящено такой распространенной болезни автомобиля Lanos, как стук суппортов. Те, кто владеет автомобилем Lanos или Sense, должны знать такой неприятный стук на мелких ямках вот из передней части ходовой автомобиля. Вот, обычно он такой звенящий, может быть сильный, может быть не очень сильный, но при открытом окне в летний период его довольно хорошо слышно. Неприятный такой звук звенящий. Так вот, тарахтят, стучат вот эти вот суппорта, видите, на направляющих суппортов. То есть рано или поздно направляющие и скоба суппортов, значит, здесь приходят, происходит износ. Вот, появляются зазоры и вот такая вот болезнь. Вот, какие методы борьбы существуют с этой болезнью автомобиля? В общем, есть простые методы, это такие так называемые вот смазка направляющих суппортов. Я использую вот такую смазку Verilube, смазка для суппортов, написано на ней. Вот она под давлением, здесь вот трубочка. Сейчас я буду смазывать и покажу. В общем, при каждой замене резины, допустим, на летнюю или зимнюю, или в процессе, когда я снимаю колесо, вот я всегда обычно откручиваю здесь, снимаю вот эту часть суппорта, откручиваю два болта, снимаю пыльники и смотрю, на смазан ли направляющий суппортов или нет, не застыла ли, не засохла эта смазка. В общем, это надо хотя бы раз в полгода, а то и чаще, раз в 3 месяца делать, если хотите, чтобы у вас долговечно ходили суппорта и не звенели. Вот так вот. Вот, это первый способ. Второй способ, если уже у вас, я знаю таких людей, которые открыли, значит, сняли суппорт, направляющий и начали смотреть, и было все запущено до такой степени, что уже даже не могли снять колодки и суппорт, потому что здесь уже большая выработка, и все там так зашлаковалось, что не снимали суппорта, направляющие вообще не двигались, закоксованные были. Вот, и в итоге перекос колодок, неправильный износ и слабые тормоза. Вот, чтобы этого не было, надо всегда вовремя смазывать направляющие. Так вот, значит, второй способ, если уже большие зазоры, большой износ направляющих в суппортах, вот, то можно поменять сами направляющие, приобрести ремонтные, они на определенной, значит, величину чуть больше, чем оригинальные стандартные направляющие. Но в таком случае надо будет прогонять здесь отверстие, значит, под суппорта райдером, подгонять под эти ремонтные суппорта, под ремонтные направляющие. Вот это второй способ. Люди придумывают, кто на что гораст. Берут, здесь ставят хомут за переднюю стойку, сюда натягивают пружину, и вот здесь вот в этой части где-то сзади, в общем, там берут за вторую часть суппорта пружиной и сюда натягивают. И получается, что вот этот суппорт в натяжке, и он тогда не так звенит. Вот еще такой есть метод. В общем, я предлагаю чуть-чуть другой вариант. Вот я приобрел вот такие вот специальные дополнительные пружины для суппортов. Здесь написано Deo Lanos, Opel Astra, Opel Omega, Opel Vectra. В общем, довольно-таки большой список. Вот, что собой приобретал я, значит, эти скобы в интернете. В поиске просто наберите дополнительные пружины для суппортов Lanos или другого своего автомобиля. Вот, и вы найдете вот такие вот вещи. Они стоят недорого. В чем смысл этих пружин? Что они делают? Смотрите, вот здесь, в этом месте сверлится два отверстия. Вот здесь одно отверстие и вот здесь, в суппорте. И вот эта скоба, пружина,
устанавливается вот таким образом. Вот она вот этими загнутыми частями будет уперта сюда, в эту часть суппорта и в эту, в нижнюю. А вот тут будут отверстия, вот здесь вот. И мы натягиваем и вставляем в эти отверстия вот эти загнутые концы пружины. Вот, и получается, что у нас вот эта вот скоба, пружина, она будет, в общем, держать в натяжке вот эту часть суппорта вторую. Вот такой вот способ предлагаю я, точнее предложил не я просто хочу вам показать, как это делать. В общем, здесь надо какой нюанс, точно рассчитать, значит сверлить на глубину вот не более сантиметра, больше нам не надо сверлить, даже чуть меньше где-то надо, чтобы насквозь не просверлить. Ну, в принципе, насквозь тут где-то 2 сантиметра не получится. В общем, контролировать будем. Вот, и что еще? Можно просверлить, допустим, ближе, можно дальше. Если сильно дальше, будет очень натянуто и можем мы даже не одеть. В общем, я просто посмотрел по картинкам в интернете, где-то в области, вот здесь, средней части, насколько я так помню по памяти, надо сверлить. Вот я взял сверло 3. Сейчас попробуем сделать это. Даже если первое отверстие каким-то образом у вас чего-то там не получится, можно рядом смело просверлить еще одно. Я думаю, где-то вот здесь. Так, еще раз примеримся. Ориентироваться надо так примерять, чтобы скоба у нас, вот как видно, если я вот так вот натягиваю, до центра она как бы даже не доходит. Она чуть-чуть разойдется. Ладно, пробуем. Ближе вот сюда к верхней части. Немного. Ну, я думаю, достаточно. Так, вот у нас появилось таких 2 отверстия. Правда, одно это чуть дальше, это чуть ближе я просверлил. Но сейчас будем пробовать. Верхняя у нас вставилась уже 1 раз хорошо. Вот так. Загоняем. Теперь загоняем второе. Можно плоскогубцами. Здесь держим руками, а здесь накидываем. Вот таким образом. А теперь смотрим, что у нас получилось. Как видно, я даже с силой, вот 2 руками, уже не могу сделать так, чтобы она звенела. Видите, в чем дело? То есть я уже весь автомобиль шатаю. В общем, попробуем оно стянуть, пружину. Просто так ее стянуть даже не получится. Итак, друзья, на этом все. Я заканчиваю это видео. Кому было полезно видео, ставим лайки, если вам понравилось видео. Если оно вам ничего не дало и вам не понравилось, ставим, конечно, дизлайки. Вот, не забываем подписываться
на мой канал. Будет много видео. Я специально открыл плейлист новый ремонт Ланоса. В общем, буду показывать много разных интересных видео. Скоро буду менять выжимной подшипник. Значит, скоро буду устанавливать новые противотуманки. Точнее, в линзованные противотуманки новый ксенон и лампочки 55 Вт. Вот буду устанавливать. Подписывайтесь на канал. Не забывайте ставить лайки. На этом я заканчиваю. Все, пока.